Друзья, приветствую вас. Дневной обзор. Что происходит сейчас на рынке? Центробанк поднял ставку на 0,25%. Это было вполне ожидаемое на фоне того, что вчера подняли Бразилия и Турция. Ну и помимо всего нефть просела. Для того, чтобы хоть как-то сдержать давление на рубль, начали с того, что подняли ставку. Пока чуть-чуть, но еще все впереди. Так, друзья, давайте рассмотрим, что сегодня для начала было по Китаю. По Китаю сегодня произошла просадка и, к величайшему сожалению, весь этот волшебный рост, скорее всего, развеян. Потому что вот это движение в соответствии с недельным таймфреймом, оно закончится только достижением уровня 4700. Это наиболее вероятный сценарий. Сегодняшнее закрытие выше 5000, оно, конечно, дает надежду на то, что на следующей неделе будет консолидация и отскок на 5300, но с учетом того, как происходят торги, на каких объемах и динамику процесса, весьма вероятно это движение продолжится все-таки вниз, я думаю. Но если переходить на дневной таймфрейм, на дневном таймфрейме картина более оптимистична. По дневному таймфрейму у нас нисходящий тренд, который был сформирован 18 февраля, на текущий момент он закончился, и на следующей неделе, если мы где-нибудь там во вторник, в среду пробьем на объеме 5170, весьма вероятно разовьется движение и на 5300. Но с учетом того, как происходят торги, если обращать внимание на недельные таймфреймы, все-таки более вероятно движение вниз. Даже если сейчас произойдет отскок, какой-то коротенький прокол на следующей неделе и движение в район 5350, весьма вероятно это придет к тому, что потом будет коррекционный откат и дальнейшее движение вниз. Так, далее десятилетки американские, они продолжают рост, но сегодня рост немножко замедлился. Соответственно, вот этот рост, пока он продолжается, это давление на все рынки. Он указывает на то, что в Америке ожидают инфляцию, а американцы инфляцию любят экспортировать. Так, ну и вот Baltic Dry, дневной таймфрейм, здесь идет восходящий, непрекращающийся рост. Так, друзья, вот переходя на недельный таймфрейм, мы с вами можем увидеть, что здесь на самом деле вот этот тренд движения наверх по Baltic Dry, он не закончился. Здесь палка о двух концах. С одной стороны, рост этого индекса говорит о том, что есть спрос на перевозки, экономика начинает раскручиваться, но тот рост, который уже происходит на текущий момент, указывает на то, что это инфляционный рост, который будет раздувать издержки и будет прокачивать ту инфляцию, которая приводит к краху, ту ее составляющую. Так, друзья, вопрос был еще по биткоину. Смотрите, по биткоину здесь у нас есть стратегическая цель, это 56 тысяч. Вот если он ее удержит, не пробьет и не начнет под ней торговаться, то уже на эти выходные мы можем увидеть повторное движение, цель его попытаться пробить 60 тысяч и после этого переписать вот этот исторический хай. Если будет пробитие 56, то сначала он пойдет на 53 500 и потом тестировать вот этот волшебный уровень 52 тысячи. Так, друзья, далее SFD на американский фьючерс S&P 500. Соответственно, что мы видим? Вчера вот этот мощнейший отлив, который был, то есть кто-то говорит ужас-ужас, санкции, поэтому российский рынок падает, но нефть падает и S&P. S&P что, тоже из-за санкций падает? Нет, конечно. Тут как бы дело в том, что пузырь начинает несколько подсдуваться, потому как его просто немерено разогнали, и в любом случае, даже если они планируют еще какое-то время более или менее длительное держать на хаях, они в любом случае вынуждены будут его приспускать и потом поддувать. Это неизбежно. Все как бы происходит в результате колебаний, и такова природа вообще всех движений. Почему вот эта свеча? Ну, вы можете посмотреть вчерашние данные, я рассказывал в вечернем выпуске по поводу безработицы в США, на какое плата первичных заявок вышли сейчас и какой было до кризиса. Разница 3 раза. Какой был S&P до ковидного кризиса и сейчас, ну как бы состояние экономики, исходя из первичных заявок в безработице, оно указывает, что никакого восстановления пока нету. И мало того, перестройка экономики не закончена. Поэтому
вот это движение, это маленькая такая рябь по воде, маленькая. То есть пока как бы никаких срывов и очень больших провалов не произошло. То есть это все пока в рамках коррекции небольшой. Вот здесь 3900, если мы на этой неделе закроемся выше, то вообще на следующей неделе нас ждет боковик, который будет в диапазоне 3900-4000. Вот здесь и будем ходить. Если закрываемся ниже 3900, надо будет смотреть динамику торгов и какие движения, порывы возникнут на следующей неделе. Ну и переходя к 4-часовику, здесь вообще как бы разворотная картина, которая указывает на то, что весьма вероятно мы закроемся, скорее всего, по 4-часовику, но выше 3900, 3890. И мало того, сейчас напоследок либо будет полномерное движение вверх на 3955, или же будет рывок и закрытие где-то в районе 3930. Я вот такой сценарий вижу сейчас наиболее вероятным. Так, друзья, далее ВИКС. ВИКС наше все в текущее время. Даже если им не торгуешь, но я, например, им не торгую и никогда не торговал, потому что ну, я к этому инструменту не предрасположен. Но для меня, тем не менее, он очень хороший индикатор движения рынка. Смотрите, вот здесь ситуация, она просто тривиальная. Каждый раз до дна доводим, от дна отбиваемся, идем наверх. То же самое было буквально позавчера. Вчера произошел отскок, сейчас будет наиболее вероятно консолидация и потом последует рост. Вопрос только в том, вот этот рост он куда приведет, на 25,5 или пойдем пробивать 32 и уходить выше. Вот. Я думаю, здесь на текущий момент сегодня более или менее ровное должно быть закрытие, ну то есть в диапазоне от 20,5 до 24. Вот мне на ум приходит именно такой диапазон по ВИКСу. Так, далее индекс доллара, тоже дневной таймфрейм. Ну вот здесь у нас движение на укрепление валют к доллару не состоялось. Американцам нужно кому-то сбагривать свою инфляцию. Вот. И поэтому в связи со всеми этими действиями монетарными, финансовыми происходит такое движение, на мой взгляд. Если мы сегодня закрываемся и закрываем эту неделю выше 92, то на следующую неделю, ну как минимум мы сходим на 92,5, а то и рванем на 94. Пока все факторы указывают на то, что отката и ослабления доллара к другим валютам в ближайшее время, я думаю, ожидать не стоит. Здесь либо консолидация в этом диапазоне, либо дальнейшее движение наверх. Хотя вот исходя из технической картины, как все здесь проистекало на этих этапах, просто напрашивается задерг вниз на 97, 98, а потом уже по ситуации. Но переходя на 4-часовик, здесь очень интересная картинка возникает, потому что с одной стороны пошел импульс движения, с другой стороны, если в ближайшее время, день-два, не разрешится пробой 92-92,1 вот этого диапазона, то мы по DXI отрикошетим от этой верхней границы и сделаем движение, цель которого будет 91,3. Вот сюда, вот к этому значению. Так, друзья, далее нефть Brent. На недельке у нас произошел разворот. По сути, этот разворот, скорее всего, получается подтвержденный. И поэтому, начиная с текущих значений, нас ждет либо консолидация, нижняя граница консолидации будет 61,5, верхняя 65, или же дальнейшее движение, проседание, цель его вот этот уровень 56,7. Неспроста застагнировало количество активных буровых вышек в Соединенных Штатах в прошлую пятницу. Так, ну вот переходя к дневному таймфрейму. Дневной таймфрейм не столь пессимистичный, как недельный. Здесь у нас получается отбой от уровня 62. Сейчас пытается произойти, и цель его назад забраться на 66,3 и потом возможно попытаться сходить на 69,1. Такой сценарий внутри недельно вполне может получить развитие, но мы с вами видим, что по недельке пошло снижение. И поэтому даже если произойдет такой отскок в середине следующей недели, весьма вероятно, что в дальнейшем разовьется тестирование повторное 62 и движение на 56,6. Что же случилось такое с нефтью? Ну, очень просто. Есть ряд моментов, которые указывают на то, что восстановление мировой экономики будет идти
менее бурно, чем это предполагалось. Вот. А на самом деле, если вы посмотрите прогнозы с прошлого года, с 2020, то все время то, что прогнозировали, то, что получалось, оно в большинстве случаев по таким показателям, как рост ВВП и так далее, он все-таки оказывался несколько хуже, чем ожидалось. Сейчас на повестке дня ситуация с ковидом в Европе. Пошли вот эти всякие слухи, всевозможные инциденты с AstraZeneca. Дело в том, что если с AstraZeneca будет окончательно решен вопрос в сторону снятия, для Европы это будет очень неприятная ситуация в плане дальнейшего вакцинирования. Да, пока нету особого негатива в плане общей мировой ситуации, но если мы смотрим график новых случаев, то мы с вами видим, что на самом деле в мировом масштабе действительно пошла следующая волна ковида. Вот. Неспроста весна, она считается таким неблагополучным временем для респираторных заболеваний. И, собственно говоря, весна взяла свое. Рост этот пошел, хотя он пока не критичный, и он еще может все-таки уйти на спад. Кто у нас бенефициар вот этого безобразия? Ну, Бразилия. Хотя Бразилия, она вроде находится в южном полушарии, и вопросы весны, у них не весна, у них, судя по всему, осень. Вот. Осень, она более сурова к заболеваниям, чем весна, и поэтому, видимо, у них рисуется вот такой вот пик. Франция. Во Франции тоже пошел рост. В Соединенных Штатах пока роста нет, но в Соединенных Штатах и динамика вакцинирования самая большая. Далее Индия. В Индии пошел рост. В России пока плата. В Германии пошел рост. В Великобритании ситуация схожая с Соединенными Штатами. Роста пока нету. Ну, Иран, здесь ситуация тоже на рост. Итого, что мы имеем? Смотрите. У нас в общемировом масштабе, получается, пошла третья волна. Если она в ближайшую неделю-две не захлебнется, то, возможно, будет движение вот к этим уровням, к середине апреля. Вот. Если здесь не будет никаких глобальных сбоев, то либо сейчас стабилизируется ситуация в районе этих значений, либо она достигнет вот этого максимума и откатится, где-то к июню месяца. Пока с учетом вакцинирования, все-таки, мне кажется, в большей степени движение вверх сильное, даже вот до этих значений, оно развиться не должно. Но здесь видите, как ситуация получается хитрая, он как маятник. То есть Соединенные Штаты и Великобритания, где хорошо идет прививка, там все окей. Те страны, где прививаются мало по разным причинам, там, соответственно, происходит рост и формирование естественного котла инфекции. Поэтому вот эта ситуация с ковидом, она несомненно оказывает существенное давление на ожидания в части спроса по нефти. Так, друзья, сейчас 14:33 по Москве, часовой таймфрейм по Бренту. Ну, смотрите, идет сейчас движение, цель этого движения 62,5. На самом деле, после пробоя 63, можно сказать, что в ближайшее время, если ситуация не вырвется выше, то в среднесрочной перспективе это указывает, как среднесрочной, 2 недели, месяц, указывает на то, что движение пойдет дальше на 56,6. Вот. Сегодня у нас вот это движение, оно наиболее вероятно все-таки упрется в 62,5. Здесь последует проторговка, консолидация и отсюда коррекционный отскок. Конечная цель этого отскока сходить на 68, исходя из часового таймфрейма. Но опять же, если здесь возникает пробой, мы идем искать следующий уровень, который на 56,6. На сегодня, я думаю, более вероятно продолжение движения и консолидации в районе 62,5. Так, друзья, далее золото, дневной таймфрейм. Ну, смотрите, по золоту все отлично, все отлично, все отлично. Развивается движение, цель его потестить и пробить 1752-1755. Вот этот сильный уровень. Ну и по часовику вообще прекрасно. Идет движение, у него вот на сегодня цель 1742. И потом потестить и пробить 1745. Вот это движение не получит развития, если будет сейчас коррекционный откат и пробой 1732-1731, вот этого диапазончика. Сейчас здесь разворотная формация, которая теми сделками, которые произошли в определенных моментах, здесь, указывает на то, что движение наверх разовьется. Это более вероятный сценарий.
Друзья, далее серебро, сразу 4-часовой таймфрейм, поскольку оно не столь ликвидно. Вот, по серебру интересная ситуация, 25.85 вот здесь устоял. И после этого у нас все эти фрикции, они идут к тому, чтобы произошел набор позиций. Исходить отсюда, ну, как минимум на 26,5, а в идеале вот сюда вот на 28. Вот. Если 25.85 не будет пробит, все это ведет к тому, что здесь произойдет рост. Так, друзья, дальше наше все это рубль-доллар. Но смотрите, здесь ситуация достаточно интересная, потому что сегодня на фоне ожидания того, что ставку вкрутят, пошло укрепление рубля, но потенциал укрепления рубля, я думаю, себя здесь исчерпал. Дневной таймфрейм указывает на то, что вот это движение на укрепление рубля, оно завершилось. Вопрос в том, сегодня как будет закрытие. Выше 74.1 или ниже. Это USD Tomorrow дневной таймфрейм. Переходя на часовик, мы здесь с вами можем наблюдать, что на текущий момент здесь произошел разворот. И весьма вероятно, что отсюда на сегодня до вечера будет движение наверх. Его цель 74.36. Да, сейчас конференция Эльвиры Набиуллиной, но я не думаю, что здесь будет сказано что-то такое кардинальное, что существенно укрепит рубль, если только не начнет расти нефть очень сильно. Такое, кстати, тоже возможно. И в этой ситуации мы увидим, что вот этот разворот не состоялся и будет движение на 73,6. Вот сюда, вот к этому значению. Но на текущий момент более вероятно отбой и хотя бы задерг, либо закрытие сегодняшнего торгового дня и недели на значении 74,3, 74,4, вот здесь вот в этом диапазоне. Но какие здесь есть обстоятельства? То, что идет такой процесс в рамках мировой экономики и мировых финансовых рынков, нефть все-таки она скорректировалась. Здесь навряд ли будет устойчивое движение, рост цен на нефть. Может быть, на следующей неделе мы какой-то отскок и увидим. Но я думаю, в любом случае отсюда сформируется отскок на 74,3, 74,4. Вопрос только в том, когда он будет. Он будет сегодня или на следующей неделе. Я думаю, склоняюсь к мысли о том, что будет сегодня. Еще как бы посмотрим результаты пресс-конференции Центробанка. Но все равно, я думаю, вероятность наибольшее движение именно сюда. И закрытие выше 74,1 этой недели. Так, друзья, далее евро-рубль. Евро-рубль Tomorrow, дневной таймфрейм. Здесь у нас зажата пара евро-рубль вот в этом диапазоне. Верхняя граница 88,8, нижняя 86,8. Ну, здесь, исходя из дневного таймфрейма, пока сложно сказать, как разовьется движение. Давайте перейдем на более короткие. Так, ну вот, исходя из 4-часовика, у нас вот это движение на укрепление рубля, оно исчерпано. Оно продлится только в том случае, если будет сильное движение вниз с пробоем 87,6. Если такого не будет, то у нас отсюда сейчас развивается движение, у которого цель диапазон 88,5, 88,8. То есть вот, исходя из всей этой информации, более вероятно, что закрытие будет вот здесь, в этом диапазоне. Возможно, конечно, какие-то заявления со стороны Эльвиры Набиуллиной в ходе пресс-конференции, но я не думаю, что это сейчас существенно повлияет и рубль из-за этого пойдет укрепляться. Но опять же, это моя точка зрения, я могу ошибаться. Это мое видение. Сейчас очень стремительно все меняется, и поэтому черные лебеди пролетают чуть ли не каждый день. Так, друзья, ну вот часовик у нас указывает на то, что все движение пошло наверх. Опять же обращаю внимание, волшебный уровень 87,6. Если он пробивается, то это движение наверх сегодня не состоится и пойдет движение с целью 86,9. Но я думаю, пока такой сценарий маловероятен. Так, друзья, далее Сбербанк, 4-часовой таймфрейм. Я писал в телеграм-канале, вот был мой пост по поводу движения Сбербанка, чуть не сказал Центробанка. Возможно, это была бы оговорка по Фрейду. Вот. Я ожидал, что 279 не будет пробито в силу определенных причин. И потом будет отскок на 290. На сегодня, как вы видите, отскок на 290 не состоялся.
279 был ложный пробой, который привел к тому, что отскочили от этого уровня. В моменте движение доходило до 278, но все равно здесь вся игра, она идет в районе 279. Вот, соответственно, сейчас мы подошли к важному уровню 285-286. Либо у нас сегодня, сейчас, в течение часа, двух-трех будет пробой 286. И здесь тогда цель движения это переписать вот этот хай. Вот. Но я не вижу сейчас потенциал для такого движения. И с моей точки зрения более вероятен отбой и закрытие в рамках консолидации 280-283. Вот где-то здесь. Опять же, если поступят какие-то новости, особенно с пресс-конференции, он может вполне рвануть и уйти наверх. Но я все-таки склоняюсь к мысли, что вот это движение наверх, это вопрос следующей недели, если никакого ада не начнется. Так, друзья, далее Норильский никель. Масса разговоров, спекуляций, я имею в виду спекуляции в плохом смысле этого слова, не на рынке, а устно. Вот, но смотрите, 22 железобетонно выступает его поддержкой. Не идет он ниже, но никак не идет. Касательно там закрытия, открытия шахт, опять же, я уже говорил, это вопрос, который могут сказать только специалисты, которые на земле. То, что там пишется и говорится в средствах массовой информации, это не всегда соответствует действительности. Что я вижу из графика, ниже не пускают. Здесь идет накопление, и в любой момент, если будет пробой 23 300, то отсюда он улетает, сначала тестить 24 500, потом может быть выше. Может ли ГМК пойти на 12-14 тысяч? Может. Все может быть, это фондовый рынок. Но без каких-то серьезных потрясений на мировых финансовых рынках или значительного ухудшения взаимоотношений между Россией и Западом, тогда вполне движения по ГМК и другим акциям пойдут вниз. В текущих реалиях, с учетом даже развития процесса взаимодействия России с консолидированным Западом, я в ближайшее будущее вижу отскок и движение, ну хотя бы куда-то сюда. Но помним, вот этот диапазон, если он пробивается, здесь его просто польют очень жестко. Так, друзья, ну и переходя на 4-часовик по ГМК, здесь все готово для того, чтобы был отскок. И первая цель отскока это 24 100. Либо сегодня, либо в понедельник, либо во вторник. Опять же помним, вот этот уровень, если он пробивается, то может посыпаться очень сильно. Так, друзья, далее Газпром, 4-часовой таймфрейм. Смотрите, 227 он редиско пробил. Вот, поэтому у меня пока веры в него нету. Веры в него нету, надо посмотреть, как он будет вести. В моем понимании пробитие 227, оно может привести к дальнейшему движению вниз. Цель будет сначала 220, потом 214,5. Но на что хотел обратить внимание, здесь все-таки его очень мощно выкупают. Вот Сбер тоже очень мощно выкупали, но Сбер выкупали гораздо мощнее Газпрома. И поэтому по поводу Сбера я более или менее спокоен. Что касается Газпрома, я думаю, если в понедельник, во вторник не разовьется отрицательная динамика с движением на 220 и ниже, то вполне возможно он отсюда отрикошетит и сходит на 234. Вот, пока для меня Газпром под вопросом, потому что вот если насчет Сбербанка и Норильского никеля ситуация более или менее ясная, то здесь я вот пока не настолько, не с такой высокой вероятностью уверен в том, что он будет отскакивать. Здесь пока под вопросом. Я бы его пока не трогал, просто посмотрел, что будет происходить. Друзья, ну все, основные инструменты. Спасибо за внимание, удачных торгов. Удачи вам!